Assalamu alaikum, hürmetli rayın ehliyer. Tarih deyip передача başlamışsa, çu viç bine eraviyas, viç Sovetleri hükümeti demokratski kaydayaran aşu kana, gırnitsara perihadit kana, ve viçi inkılal sekhelin düşüşer atanwa, viç ala vaktunda geri khan sovkhoz da viçi khazan gılız yaşamışız ve Mahmud Sarabidis Muhman Khanwa. Дорогой Махмуд, Я слушаю. вы родился в Иране. Расскажите нашим слушателям, Да, да. как вы попали из Ирана Советский в Союз. Советский Союз, Да. о жизни и прохождении этой жизненной пути. Расскажите несколько слов. Я Сараби Махмуд родился в 1921 году в Иране, город Машхад. Моя матери, мне был год, старший брат Садех 2 года, приехали в Тегеране. Отцовские матери жить. Отец женился второй женой, мы не видели его, воспитывали, учиться. Все благодаря матери, отцу, дедушке. Моя мать, она кончила тот время дома педагог нанимались, женщины, девушки в школу не пустили, не было тогда. Она училась Коран, писать, читал и был очень боговерящий. И воспитывал нам по этой линии. Благодаря воспитанию матери и литературы фарсийской я сохранил молодость в Советский Союз, и я очень доволен, чтобы пришел Советский Союз. В Иране был общественная культура Советский Союз Ирану в 1941 году. Мы, молодежь, ходили, слушали и показали картины, лекции читали на фарсийский, при жизни социализм, Советский Союз. Мы решили, я кончил 10 класс, арабский, фарсийский. В Иране 12 класс кончает, потом министр. Мы трое товарищи, старший был юристом, высшее образование, и познакомились теорией Маркс Энгельса при жизни Советский Союз. И в эту общественную культуру Советский Союз в Иране показали картину, учебу, завод, фабрик, спортом. И все бесплатно. Мы решили переехать в Советский Союз, русский язык изучать, работать, получить какой диплом и возвратить в родину. Но мы не знали, как надо поступать. Мы нарушение границы делали через Астара, зашли в территорию Советский Союз. Ну, нам забрали в ГПЗ месяца полтора допроса. После этого отправили в Баку в тюрьме. Это
как нарушитель, да, Как границы. нарушитель в тюрьме КГБ. 3 месяца там допросы был, Проверка делал. да, проверка. Питки дали нам не физически, моральный. После этого были демократы из Ирана в Баку, они перешли очная ставка, что они были члены демократ-партии, после этого оправдали нам доверие. И передали дело Народный суд. Народный суд за нарушение границы статьи 113 Азербайджан 3 года Должен сидеть. сидит. Это наш друг юрист, он в Кишле при Силке заболел. Мы не видели, а брат его, 18 лет был, вдвоем отправили в Сибирь. Горькийская область, станция Сухобезводная, 17 подкомандировка. Остальные 40 в лесоповале мы работали. Правда, я очень много вес потерял, тяжелые были работы, питание было не очень соответствующей работе. Похудели сильнее, но благодаря кончил срок, меня спросили, куда хотите. Я говорю, в Баку я хочу продолжать учебу. Они сказали, не имеете права. Я говорю, тогда вы куда хотите. Меня направили в Дагестан, Хивский район. И мне дали какие пайки на дороге, железнодорога бесплатная. Я приехал в станцию Биличи, на грузовой машине поехал в Хив. Начальник милиции говорит, у нас есть конюхом работает, шахт. Я говорю, я это не буду такие работы, я в Тегране жил, учились. Не скажу, из богатой семьи, средней. Меня отправите в Гасемкян. Когда хотел поехать в гудок завода, я слушал. Я говорю, там завод есть туда. Приехали в Гасемкян, а начальник милиции написал, направил в Гасемкян. Это время был Али Резаев, начальник милиции. Он меня отправил в консервный завод. Консервный завод я работал там. Тогда директор был Амбалов Асати. Потом после его Рамазан Расулович пришел. Ну, правда, мне не дали квартиру, общежития не было. Я 15 дней ночь в кочегаре спал на завод. Ну, люди боялись, да, сталинский период, что иностранные не пустили. Потом поработал там, научил стерилизатором консервного завода, работал, который со мной был, в свой дом меня пустили, я там 1,5 года был. Оттуда я переехал в совхоз Герейханов. Это был в 1952 году. А в 1950 году в Гасемкяне там Тагиров исполком работал. Я у хозяина жил, их родственники. Я говорю, я не имею права в город поехать, жениться не имею права никуда. Мне дали безгражданский паспорт. Он написал заявление от моего имени в Верховный Совет, меня принят гражданином Советский Союз. Совхоз Герейханов года 2 работал в консервный завод. Ответ получили, я получил паспорт гражданин Советский Союз. А когда я был в Гасемкяне,
поехал в Махачкале купить себе одежду, костюм, милиция мне документ просил, я показал без гражданства. Забрали КГБ меня, сказали, вы не имеете права в город переехать, только по разрешению начальника милиции. Подписал я, в следующий раз, если приедете, 3 года будете получать. Хорошо, надо починать, закон есть закон. Закон есть закон. Обязательно. Вообще получил паспорт гражданин Советский Союз. Я очень рад, что попал в социалистическую систему, равно право, эксплуатации нету. Бесплатная учеба. Учеба Больница. бесплатная, медицина бесплатная, жилплощадь бесплатная, спорт, все, которыми мечтали в Иране, чтобы был такой. Тогда я думал, уже возврат в Иран я не могу. Почти около 8 лет никакое письмо, ничего я боялся писать во время Сталина. А когда после смерти Сталина Хрущев пришел, он дал свободу слова, свободу все. Демократия. Да, я первое письмо писал родителям, через 8 лет они узнали, я жив, здоров, все хорошо. Старший мой брат в Иране высшее образование кончил, и русский язык тоже там закончил, ну, нет институт, так, через педагог. Очень много литературы, русский язык, он перевод делал на фарсийский. 50 лет это занимал. Салтыков, Пушкин, Лермонтов, Достоевский, он очень много, 50 лет Садик Сараби, мутарджим, переводчик. Потом я подумал, не надо создать семью. Ну, на заводе я работал стерилизатор, технолог был там. Год, два, видели, как поведение, все. Вообще, у меня был уже 31 год. Ну, в эту семью, которая там, я женился. Оттуда я поехал в Дербент. В Дербент очень много были иранцев тоже, которые пришли. В Дербент 5 лет жил, тоже квартиру дали, хорошие условия. Оттуда я приехал в Баку. В Баку приехал, жил, площадь очень трудно был. Год квартирантом. Это время Хрущев пригласил иранский шаху. А иранец, они хотели, писали, что мы хотим возврат в родину, нет жилплощадь. Указание Хрущев бесплатно, в первую очередь, иранец надо. И в том числе я попал. Вас счастливец, да? Да, квартиру дали мне 3 комнаты, дети учились, жил, работал хорошо, все условия. И я приглашал своих братьев, которые перевод делают книгу из русского на фарсийский. У него мечта была, что поехать в мавзолей Ленина видеть. Приехал гости ко мне, поехали в Москву, он это видел, жизнь. Он мне говорит, Махмуд, ты счастлив, что живешь в социалистической системе. Действительно, по сегодняшний день у меня 3 дети, сын, 2 дочки, все высшее образование, бесплатное. 6 внуков, все высшее образование, бесплатное.
несколько раз санатории бесплатные, лечения. Поэтому, постольку я, кое-как 10 класс кончил, разбираю, самый счастливый народ – социалистическая система. В Иране очень богатый нефть. Второе место в мире занимает по добыче газа. Однако очень больше процент особо в сельских местах, можно сказать, это не жизнь, как они. Длинные дома, медицина почти не. Каждый шаг надо на каждый деньги платить. Кто возможность учиться может, нет, он деньги не учит. А когда я здесь, в Дагестане, ни один неграмотный я не видел. Все грамотные. 70% женщин высшего образования в Советский Союз. Совхоз Гериханов. Здесь концерный завод работали люди. Школа. А какие сады были в Гореханове? Сады какие были. Продукты совхоз Гериханов в Германию отправили. В достатке живут. Все законно. Я постольку видел капиталистическую систему действительно болото. Хрущев сказал свое выступление. Болото это капитал. И до сих пор. Поэтому я очень рад. И 64 года своей супругой живу. 3 дети мне. Высшее образование. 6 внуков. И 3 правнука есть пока. Мой сын кончил в Баку академический гребель. Это очень престижная физкультура. Он в много городах был на соревнованиях, бесплатно. В Китае были даже. Отсюда отправил я его в Иран. 3 года в Иране, первый в Иран он открыл академический гребель. А когда вопрос корреспондент, он сказал Советский Союз. Он сказал бесплатно, все городах, тренер, все, питание, все. Я стал мастером спорта. Первый. Интервью давали. Это что за спорт? Он говорит, 150 лет тому назад это спорт был. А теперь Иран такой богатый государство только открыл. Почему? Футбол, если они выиграют, 1 медаль. Академический гребель, если 4 человека в лодке, 4 медали имеют. Очень интеллигентный спорт это. И слава Богу, теперь в Баку мы жили хорошо. Потом стало это между Арменией и Азербайджаном резня. Моя жена хорошо не знает Азербайджан. Я тоже хорошо не знаю Азербайджан. Это мой не родной. 2-3 раза меня нападение был улице. Думал, что вы армяне хотели... Хотя бы сосед меня спасал. А то пока я докажу, уже все. Жена идет... Там разбора нету. Нету. Жена идет на базар, они говорят по-азербайджански, мы тебе не продадим. А почему ты армянка? Она говорит, я лезгинка, не армянка. Да. Жена мне говорит, давай поедем обратно к Дагестану. Давай. Приехали ее родители здесь были. Нам дали бесплатно землю. Строили дома. Жили хорошо очень. Сын Махачкале сейчас работает 2-3 школы в гимназии, преподаватель. Очень, я хочу сказать, хотя Родина есть Родина. Арабские ученые вопрос задавали, что такое Родина. Он говорит, если веси возьмем, тарази веси, земном шару положим на одно место,
Родина на другой, опять родина тяжелее, чем в земном шаре. Поэтому родина, конечно, родина надо любить. Арабские поговорки говорит, «Хоббул ватане миналь иман». У кого есть вера, он должен любить свою родину. Родина есть родина. Ну, слава Богу, я живу очень довольна. У меня 94 уже все прошло. Супруга тоже есть. Внук и другой. Прошлый год свадьбу сыграли, внучка здесь. Торжество. Очень близкие наши родственники, Иране, они давно живут в Америке. Поженились, сейчас она находится в Америке. И благодарю Богу. Очень много сейчас я занимаюсь литературой иранской. Поэт, великий поэт Саади, Хайям, Хафиз, Маснави, Ибн Сина. Ну, благодарю Богу и системе социализма. Жаль, это совхоз Гереханов. Очень. Один человек здесь безработный не был. Из Махачкалы, из Буйнacки, студент сюда привели, помогал. А сейчас заводы стоит, сады, все, Барбатхана. Поэтому... Я вчера видел ваши какие-то работы, да? Вы сверки делали, сколько иранские и арабские слова находятся в лезгинском языке. Да, у меня я собрал, потому что во время царя я читал. Отменили ваш алфавит, вы писали справа налево и читали справа налево. Отменили латинский деле. Да. А потом после латинский... Русский, да. Очень я много собрал, почти около более 200 слова, которые арабские, фарсийские. Маленький пример я могу. Ага. Вы говорите «баджанах». Баджанах. Два сестра, два мужа. А джанах что такое? Никто не знает. Джанах это где груда, кости связаны. Даже чем родной брат, джанах близкий. Да. Это арабский. Баджа. Да, чего-то. Теперь вы говорите, еще какой я сейчас забыл сказать. Допустим, вы говорите «хакандат». Хакандат. А фактически по-лезгински «рух ве». Это хакандат. Хак – это фарсийский, андаз бороться. Это же фарсийский. Ну, конечно, между народами есть общий язык. Вы говорите «железь». Железь – это который. Да. Это человек как железь. Железо. Да. А что это такое? Не знаете. Это который у нас находится, выделяется горки. Это человек... Что называется? Да, шеп называем. Много. Агар, эхтият, афарин и ахва. Это очень моя собрал. Есть. Меня есть, я могу их прочитать даже. Да. Поэтому это был арабский, фарсийский, ваш язык. Ну, я очень доволен. Конечно, говорят, Саади хорошие стихи. Если утонет друг, ты берег, не беспокой за его. Тебе нельзя человеком называть. Но жаль, до сих пор Иран так отстали, так богат. Да, они держатся, крепко держатся за веру. Все вот грамотно, все башковите, около почти
400-500 тысяч сейчас в Америке. Лос-Анджелес не говорят, Иран-Анджелес. Все уехали, покидали Иран. Ну, молодежь уходит, да. Уходят грамотные люди, ученые, все уходит. Я заметил у тебя Джиганова книга. Вот меня есть... Это потом мы покажем, да? Вот здесь меня Жуганов, который иранец в Азербайджане, Баку, он тоже из Ирана. Он из русский перевод на фарсийский мне дал, я читаю сейчас. Насчет Сталина, Хрущев критиковал, он оправдает Сталина. Ну, конечно, дело... Благодаря Сталину, такая война, мировая война, он держал. Во время Сталина я 3 года жил, очень строго был закон, нарушений не было. Даже газеты... Обязанности. Очень. Такой человек в мир первый, сын попал в плен, с генералом хотели менять, Сталин говорит, я солдата с генералом не буду менять. Хотя он родной сын. Родной сын там расстреляли. Такой человек, это редкий бывает. Первый он держал. При Сталине было огромное государство, которые вот считали с ним, да. Вот поэтому, чтобы ослабить СССР, разгромили просто... Почему это Горбачев, а потом Ельцин? Ельцину или отец, или дедушка в 1937 году выселка делали. Он отомстил это. Вот вы уже до 30 лет здесь работал в разных местах, и вдруг вы подумали, надо завести семью. Создать семью. Да. Как это получилось? В концерне завод я работал стерилизатор. Она тоже молодая девушка, варенье варочной работает. Да, так. Технолог мне говорит, Махмуд, очень хорошая девушка, аккуратная, трудолюбимая. Вот эту семью мы знаем. Я говорю, хорошо, давайте вы идите и скажите их родители, если согласны, пожалуйста. Они ходили, говорили, ну, родители сказали, пускай он сам придет, мы беседуем, узнаем все. И это несколько месяцев получилось так. А остальные она теперь сама скажет. И при том, тоже вы же иранец, Да. вдруг захочет поехать в Иран, Да. а ей туда надо поехать или надо разбить. Ну, это трудно было. очень много были против. Это очень Подожди. Очень много были посторонние даже. Зачем ты выходишь? Ну, тут Он что, бросит тебе. Родитель нет, никого нет. Но его родители согласны были. Ну, она тоже починала родителей. Ну, конечно. Говорит, что ты скажет, я буду за. Очень, которые были против, большинство, я вижу, разошли, а я до сих пор жив. Хорошо, Махмуд. Шахова, күнен мı kü sanok olak vur buraya возьми чало дыряхатеда. Аллахна, А. зихала де, чу вообще Баку дешем мерсатер. А. Зу каницу бадлага год рождения. Зу... Kü yad binegila akartasırkay. Ага, картас рыкай зу. Зу хон Баку духан мади. Зи буба рахмет исфанана. Ахпахтан чу инес, деден рахмет исфана, тифем хан. Ахпа халат хан зу. Yapıcı halat salhoz dolatır. Ha hala de Vuytur halat var. Nazlu Nazlı. Ali Khanova Nazlu. Rahmet koyucuz. Ah bu hadlahan çan hala dinlama. Hadan iri laklas Muhammed Navatir Baku'da. Zalan akuna İran yervan park son xuzadan qoz başlana, çugoz başlana. Ulan sa piyanistke de smeçedatna. Ulan Afrika da çıkarık zakhan. Adlana zimislat hakilana bu hada sfet qısın ona. Düz mislat kıldır mı? Hala len başına çula şu müdis yaşamışız.
Ayalarını çok kısa yaşamışsınız bu. Şükür Allah. Allah hoş tutmadı. Elbette Hazo kıykasla asiliye. Sadasıdır hürmet avurla, hürmetli birik olakar ciddiler alud zıvadıma. Çetivler gizaf ya. Hadazını kasavaçır. Zazın artık halay mahiyet ana vadet bir de çetiniz var. Sak oldu, hükümet olunu gançaz. Evlenmiştim azını yine salkozda. Ahpadir beden xana, hananık Allah eskana hadan, zanık Allah ona. Bakudan fabrikada zak Allah'na, hadanık Allah eskana. No, ayalar narada zakon yürde bir образование ктяхна. Удачно вирик сахана учит. No, hayırdır ki hareketler hat koy. Koz vadi ki ki mekara ravuna yaksurni şumur lazım. Yaksurni çıkmadan tşür ki Ama уже Рушан 60 лет хана. Чакир Рушан, чакир бакуда взе. Амленmiş no. Kadayı su şumu diyece de köylalmış ki Зе 8 марта ждва, ama 80 лет. И 8 марта гил паза. Kadayı Osman Ива, Martin. и гил паза 8 марта, гил сеис паза. Хадас. Уже взе куткадис. Allah sağ ol git az mağludis, az рождение конзвоч. За уста рождение. Учит. Mahmud, Родина есть Родина. Ничего не заменишь. Вот твой друг оказался в Англии, член парламента. Член парламента. Об этом скажите, пожалуйста, вот нашего Это, Абдул-Латиф Халу, внук, что ли, вот там. да, это мы вместе учились. Я 10 класс кончил. Не ходил больше, он продолжал. Потом стал депутатом парламента в Иране. А когда Хомейни революции делали, опасность был, вместе с семьей он поехал в Англию. И уже 34 года в Англии, все время со мной прописки имеет он. Я видел конверт. А как получилось? Он не знал меня, я его адрес не знал. Мой брат, который первый корреспондент Шаха, тоже Реза ими, фотокарточка есть. Он, когда поехал в Англию, тоже депутатом был. Это Реза, тот Реза. Это того говорит Реза, Моштелюх дай мне. Первый от Махмуд письмо получили. Ага. Он говорит, где живет Махмуд? Он говорит, советский. Фамилия, это говорит мой друг. Первое письмо из Лондона мне посылал. И сейчас вы И переписываете, да? сейчас уже мы переписываем его. Год 3-4 письма он пишет, я. Он меня пригласил в Лондон. А я был так, смотрю сейчас, туда, обратно, большой расход. Расход, Потом и семья возраст здесь, уклонный возраст. Я говорю, Реза Джон, я не могу переехать. Мы из глаз далеко, от сердца мы близко, где не было. А если есть возможность, пускай он приедет, мы его примем. Тоже нет, тоже уклонный возраст. Да. Он последний время пишет Махмуд. Глаз зрение неважно, рука дрожит. И мне тоже, когда я пишу, рука дрожит. Вот так. Я сейчас уже письмо я готов, должна опять отправить. Это большое счастье. Это Абдул-Латиф внук, как? Абдул-Латиф внук, который Москва, он вообще как своего сына отправил в Англию учиться отсюда. Они узнают мой друг, он говорит, напиши его, он может кое-как морально или что помочь. Я письмо написал, отдал, приняли 3 сутки, он очень довольный, и посылал фотокарточки вместе с мужем и женой ко мне. Да, он тоже так же это. Да. Ну, я хочу в конце нашей передачи
хочу пожелать вам долгой жизни, счастья, чтобы вы довольны были жизнью, чтобы вы довольны были здоровьем ваших детей, ваших внуков. И при том судьба есть судьба, и смерть называется. Да. Вас свели и ранее с лезгинкой, и получилась прекрасная семья. Дай Бог вам счастья, спокойно прожить свой век. Спасибо. Это богатство это несчастье, моральное. Особая семья, это было большое счастье. Это не'мат. Надо благодарить Богу. Очень да. Мухаммад Пейгамбар, саллаллаху алейхи, сказал: «Аль-джаннату тахта иqdam уммаха». Рай находится под пятки матери. До чего надо женщине ценить? Большой груз на женщине. Два вещи нам нужно: солнце и женщины. Без этого жить невозможно. Да. Ну, вам Родина заменила наша лезгинская женщина. Очень. Поэтому, значит, у вас и счастливая семья, и счастливые внуки. Да. Дай Бог и правнуки, чтобы были вы живы и здоровы и делали свадьбы. Еще что я хотел отметить, поскольку уже Касымкян жили, здесь жил более 30 лет, и здесь жена. Очень хорошая у вас традиция, обычая семья, особое уважение семьи, соотношение женщины. Это большое счастье. Большое счастье. Очень хороший закон, традиции до сих пор остались. И держим. И при том, даже скоро 85-летие мы будем торжественно районы встречать. Да. Вы с 47-го года многих руководителей знал. Да. И в конце завода Расулова, и начальник бывшей милиции Тагиров. Тагиров, Да. райком Гаджибабаев. Гаджибабаев вы знали. Да. И при Герехану совхозе хороший директор был Гаджиханов. Гаджиханов. Да. Ну, Гаджиханов главный агроном. Агроном. Да. Тоже очень грамотный человек. Мы очень с ними были хорошие связи. Бачханов работал. Бачханов это покойник. Как говорят, все говорят, рахматхуль. До чего человек был хороший. Очень поддержал рабочему. И ничего не имел. 2 комнаты мужа и жена. Вот в конце передачи вы что хотели сказать людям, которые на вас смотрят и вас слушают? Какие пожелания у вас для этого народа, лезгинского народа? Во-первых, я первый сюда, в Дагестан, в лезгинский народ. Я кроме хорошего ничего не видел. Это очень я рад. Большое уважение. Истинно они меня уважали. И здесь концерный завод, Рамазан Расулович, и совхоз Гереханов, который Гаджиханов, очень поддерживал меня на любой вопрос, на любой трудность. И как переехали опять из Баку, сразу первый нам дали хороший центр, совхоз земли, помогли мне строительству. Все условия. И сын очень свою отдачу отдал для этого народа. Здесь в школе он работает. Поэтому они... Конечно, плохие люди не бывают, рождают все хорошо. Но у вас очень много обычаев, традиций, очень для счастья людей. Очень. И главное, очень трудолюбимый народ здесь. Едет Тюмени работает, чтобы семья держать, что условия создать. И все грамотно.
И девочки, и мальчиков. Это... Вы, конечно, сейчас сравниваете с Ираном, Я не который... хочу хвалить. Они сами создают себе хваление, показывают, да. Очень я довольна. Мне тоже очень приятно было с вами общаться, с вашей семьей. Но мои пожелания, чтобы все было хорошо, не только у вас, чтобы все люди жили дружно. Дружба народов – это прекрасные обычаи, понимаете, друг друга уважать. Это и Аллах доволен будет, и сам будет лучше жить. Поэтому я хочу это в конце сказать несколько слов. Hürmetli vatandaşlar, yargı ülkede çi patarizatana, çi halk çalışıkına, çi halk ka vişiz kızı tükürnüva, Mahmut Sarabis Kadis, çına jezmak o Allah patani yeketi yerhi ümire rubahtı volganik ozuva, ke çına i передача dik yabakala köz, çok sağ ol, aferin Rızva, Kuyçi halk gelecekte bahtlı ol, şad ol, ıslah ol, güzel kura. Передача yabakala köz, çok sağ ol. Çok sağ ol. Thank you.